В ночи гудит аэродром, вновь подан трап, не быть нам дома. Вот миг последнего разгона, секунда взлет, а что потом? Звезда упала с небосклона, я загадал на ту звезду, а в магазине 3 патрона, да ствол, смотрящий в темноту. А завтра будет ли оно? Быть может, снайпер в сердце метит, ударит выстрел, каска съедет, и кровь, как темное вино, на гимнастерку жарко брызнет, и где-то девочка замрет, ладошкою прикроет рот, но это будет после жизни.